Добрый день, уважаемые коллеги, партнеры, друзья, спонсоры и все те, кому по-прежнему не безразлично наше творчество. Приветствуем вас из Европы, на этот раз из Италии, где мы находимся в небольшом городке Кастермана, известного, наверное, на всю Италию прежде всего тем, что на нем похоронено свыше 22 тысяч немецких военнослужащих, падших во время Второй мировой войны. По законам того времени, когда шла война, немецкие солдаты не доставлялись в Германию. Их тела предавали земле на той территории, где они погибли. Место весьма неоднозначное, прежде всего тем, что здесь похоронено достаточно много настоящих военных преступников, о которых далее пойдет речь. И следует добавить, что кладбище это возникло не в годы войны, а много позже. И сюда свозились тела немецких солдат, погребленных в различных частях Италии. Чем примечательно это кладбище еще? Здесь при входе на него есть небольшой импровизированный музей с большим количеством материалов на немецком, итальянском языках, интерактивные какие-то устройства. И сейчас мы завернем в этот музей, и вы услышите продолжение нашего рассказа. Музей этот совсем маленький, это комната, наверное, около 30 квадратных метров. И главный девиз этого музея – «Война как преступление». Как видите, здесь есть описание, какая-то своя философия, для чего он создан. И вот пошли, что называется, экспонаты. Это фотографии немцев, краткая история, их семьи, прижизненные фотографии, документы, распоряжения и различные другие бумаги. И, кстати говоря, сейчас мы находимся возле стенда, который в том числе содержит рассказ и о самой, пожалуй, одиозной личности, похороненной на этом кладбище, это Кристиан Вирт. Чем он известен? Просто тем, что человек изобрел газовую камеру, обосновал ее применение, сконструировал, и с его нелегкой руки погибло огромное количество людей. Если нажать на его имя, здесь появляется рассказ. В достаточно нейтральном формате все это дело написано, так как я уже успел это перевести и прочитать, понять для себя. Очень тяжелые впечатления. И тем удивительней видеть еще вот такую книгу памяти, которая лежит в этом музее и куда довольно часто приезжают родственники погибших военнослужащих и оставляют различные надписи. Сейчас мы продолжим нашу прогулку далее. И вы увидите, какой порядок, какой немецкий порядок царит в этом месте. При входе на кладбище есть вот такой вот колокол, веревочка, за которую дергать почему-то оборвана. Я думаю, это по приходе местных каких-то жителей, потому что
Достаточно близко расположены жилые дома. Также хочу обратить ваше внимание на вот этого голубя. Голубь держит оливковую ветвь, что символизирует мир. Мозаика достаточно большая. Сделана из самых разных видов камешков. Полагаю, что это местные какие-то. И обратите внимание, что это крест. Вот мемориальная надпись, выполненная на металле. Само здание музея. Там же находится и администрация кладбища. Сегодня выходной день, и ее нет. Ну, мы с вами сейчас прогуляемся по аллеям этого места. Планировка кладбища. Металл, стекло, все долговечные материалы. Описание планировки, участки. Ну и вот, собственно, вы можете наблюдать места упокоения. Значит, повторю еще раз, свыше 22 тысяч немецких солдат находятся здесь, свезенных со всей Италии. Маленькие таблички в виде крестиков. И время от времени грубые, вырубленные из камня кресты. Хотел бы поподробнее остановиться вот на какой теме. На захоронениях, помимо фамилии, еще приводится воинское звание погибшего военнослужащего. Ну, то есть это либо ефрейтор, капрал, майор, полковник. Но среди всего прочего, вот была нами обнаружена интересная плита с надписью «Хиви». Кто такие хиви? Это добровольные помощники из других стран, которые перешли на сторону Германии. Ну вот мы можем наблюдать одного из них, Стефан или Степан Руденко. То есть эти фамилии не единичны. Сейчас я покажу вам еще одну. А вот еще одно захоронение хиви. Иван Бибальченко. Окончание на букву О. Обратите внимание, каждый камень имеет идентификационный номер. Для особо любопытных также хочу сообщить, что камень, используемый для изготовления этих надгробий, называется Петра Симона. Это местный камень, добываемый в Италии, он достаточно популярный. И вот еще обратите внимание, еще один хиви, но уже не с окончанием на букву О фамилия, а Ахмед Ибрагимов. Ну и еще на одном обстоятельстве по поводу озеленения хотел остановиться. Все могилы окружены растением, которое называется в Италии эрика. Оно имеет вот такой вот цвет. И по весне, когда
распускается эта эрика во всей своей красоте, эти захоронения полностью розовые. Ну, также здесь, что касается цветов, озеленения и флористики, родственники время от времени через администрацию кладбища по звонку, по оплате могут заказать к памятной дате вот такой или иного вида венок. Они время от времени встречаются здесь. Все, в общем-то, однотипные, но хотя есть и отдельно принесенные букеты. Вот еще хочу обратить ваше внимание, что встречаются и сугубо русские имена. Семен Балабанов. И обратите внимание на возраст. То есть человек на момент гибели, ему было 20 лет. Ну, что сказать. Война – дело молодых. Лекарство против морщин. Это мы сейчас можем с вами наблюдать в одной из соседних республик с Россией. Война все перемешивает. И людей, их судьбы, и в мозгах у многих происходит переворот. Храни нас Господь от подобной мешанины. И пусть там все скорее закончится. Ну вот, редкой яркости венок на захоронение фельдфебеля Йозефа Витта. Что он собой символизирует, я не могу вам сказать. Ну, достаточно красивая работа, хотя и обветшалая уже. Ну, свои общие впечатления могу еще раз подчеркнуть, как весьма неоднозначное. Место живописнейшее, да, то есть переменный рельеф, гора, ну, энергетика у местечка, поверьте, та еще. Значит, мы сейчас потихонечку, плавненько из зоны обозначенных фамилиями, именами захоронений перейдем к большой безымянной могиле и месту, где обычно проходят те или иные торжества, посвященные каким-то немецким памятным датам. Вокруг виноградники, парки, кипарисы и непревзойденная итальянская красота. А сейчас мы находимся в памятном месте, где были похоронены безымянные немецкие военнослужащие и их помощники. Выглядит оно вот таким вот образом. На месте этой братской могилы возведены такие вот своды, довольно мощные. Есть место, где возможно поставить свечку. Место очень суровое. Темные серые камни. Памятные слова на табличке, венки. Ну и также какая-никакая вот идет
Идентификация, кто числился долгое время как без вести пропавший. При входе в это здание установлена скульптура, что-то символизирующее. Ну, полагаю, что память обнаженный юноша, склонивший голову. И сейчас я покажу вам это здание снаружи. Создано достаточно добротно, из материалов, которые простоят здесь, ну точно, не одно десятилетие, а может быть и пару-тройку веков. Не знаю, чем руководствовались люди, которые подбирали место для этого кладбища, но вне всяких сомнений оно шикарно. Предлагаю вам в этом убедиться самостоятельно. Внизу находится населенный пункт под названием Гарда. Вы также дальше можете видеть бухту достаточно большую, озеро Гарда, долина, где стоят строения общественные и частные, ну и вне всяких сомнений вид завораживающий. Именно эта точка является наивысшей на кладбище в Костермана. И сейчас я вам покажу то место, где в основной своей массе проходят торжественные мероприятия, посвященные памяти лежащих здесь людей. Среди всего прочего есть вот такая тумба и есть довольно большой 8-метровый металлический крест. И именно с этой точки можно обозревать захоронения, расположенные ровными рядами внизу. Вот такие вот они, отголоски Второй мировой войны. А вот, уважаемые зрители, то самое место, упомянутое нами в начале репортажа, где лежит абсолютное зло. Это человек, придумавший эвтаназию, газовые камеры, Кристиан Вирт. Лежит среди многих прочих, подобных себе, людей или недолюдей, не знаю, какое определение дать, которые принесли неисчислимое количество страданий для нашей Родины. И пусть все враги, которые на сегодняшний день существуют в России, видят это и делают выводы, чем все в итоге может закончиться для них и для их потомков. И еще, дорогие друзья, одна одиозная личность, Готфрид Шварц, принадлежавший к верхушке
Третьего рейха и считавшийся идеологом массового уничтожения людей. Обратите внимание, какой ему попался идентификационный номер. Утверждают, что это вышло чисто случайно. И вот еще один деятель, о котором вы можете погуглить, но имел непосредственное участие к созданию лагерей смерти, таких как Собибор, Майданок, Треблинка. Вот такая вот на этом кладбище лежит Троица. Упаси Господи от встречи с такими людьми. Ну вот среди прочего есть еще один интересный нюанс, внимание на который я хочу обратить ваше. Ну, судя по всему, кладбище не является окончательно законченным в своих границах, потому что еще вот с края появляются вот такие уже не крестообразные, а кубической формы под захоронения, более поздние, полагаю. Да, они все как раз таки по краям. Видимо, находят останки каких-то других солдат, в том числе и неизвестных, и привозят их сюда. Ну что, наверное, разумно. Зло должно лежать все в одном месте. Ну а теперь, уже по традиции, мы хотим рассказать о наших спонсорах, благодаря которым мы сегодня познакомили вас с еще одним кладбищем, военным мемориалом в городе Костермана. Чтобы выпилить подобный арт-объект, необходимо приложить большое количество усилий. И лучше всего с изготовлением похожего на этот памятник справятся станки компании ООО «Проект», город Кондопога. Эта компания выпускает однопильные и многопильные станки, коленорычажные, полировальные и линии для подачи камня для распыловки на брусчатку. Станки от ООО «Проект» работают более чем на 200 предприятиях в Карелии, и общее их количество уже превышает 300 штук изготовленных. Также они работают в Белоруссии, в Нижнем Новгороде, Подмосковье, Санкт-Петербурге, и география их поставок только расширяется. Шлем огромный привет в Карелию, Валерию и Юрию. Весь спектр технически сложных устройств для переноса изображения на поверхность камня и изменения его геометрии вы можете заказать на компании Myrtles, она же Центр технологий фотокерамики. Компания имеет большую филиальную сеть, постоянно принимает участие в профильных проектах, где демонстрирует передовые технологии по изменению геометрии камня, по нанесению гравировки, и предлагает также много изделий и расходных материалов для изготовления качественной фотокерамики. Компания Myrtles, она же Центр технологий фотокерамики. Отечественный производитель технически сложных устройств для увековечения памяти. Также большую признательность мы выражаем компании ООО «Мемория», город Москва, склад который находится в Подмосковье. Это быстрорастущий бренд, под которым предлагается большой выбор урн для праха, как дизайнерских, так и совсем простых. Кроме того, компания осуществляет оптовые поставки ритуального текстиля по всей территории Российской Федерации и Республики Беларусь.
Не была бы наша поездка столь продолжительной и столь плодотворной без помощи компании ООО «Фаворит Ритуал». Это производственное объединение давно и успешно производит широкую номенклатуру гробов, крестов, деревянных и металлических. Предлагает к поставке текстиль, венки и иную продукцию, как похоронной, так и мемориальной направленности, в том числе и надгробия из литьевого мрамора, кресты, ограды и все, что можно употребить на кладбищах. Производственное объединение «Фаворит Ритуал», город Москва, осуществляет доставку своей продукции на расстоянии до 1000 километров от Москвы собственным автотранспортом. Также это объединение ведет собственные сети, социальные сети, в которых очень много интересного, уникальный формат подачи информации. Следите за ООО «Фаворит Ритуал» в социальных сетях. Передаем слова благодарности в город Петрозаводск индивидуальному предпринимателю Марии Байковой, которая осуществляет поставку цветных гранитов по всей территории Российской Федерации. Как в блоках, так и в виде распила, толстомеров и иных изделий по вашему заказу. Мария Байкова, город Петрозаводск. Также выражаем слова огромной благодарности компании из Нижнего Новгорода, которая неожиданно для нас начала донатить во время этой поездки, что очень помогло нам сделать больше репортажей и по времени, и по количеству. Торговая марка бетонов, компания Бетонплит, Нижний Новгород, производитель высококачественных мемориальных изделий из города на Волге. Нижний Новгород. Алексей, приветствуем. Подтверждаю высокое качество производимых им изделий. Это покровные плиты, надгробия, памятники в различной цветовой гамме. Это навершие. И хочу отметить, что большой фурор в прошлом году произвел его памятник, сделанный из бетона под названием «Белый леопард». Алексей имеет большую филиальную сеть по всей России. Его памятники вы можете купить непосредственно обратившись в Нижний Новгород, а также в эту филиальную сеть, которая на сегодня насчитывает свыше 20 представительств в различных городах России. Памятники долговечные, морозоустойчивы, не выгорают, выносят очень большие нагрузки механические. Алексей над этим работал долгие годы. Сегодня он занят производством еще одного изделия из искусственного камня, которое, по его утверждениям, должно произвести фурор в следующем или через год. Также большое спасибо мы говорим и всему коллективу выставки «Некрополь», которая за последние 3 месяца отправляет нас в Европу на различные профильные мероприятия уже во 2-й раз. Хочу обратить ваше внимание, что весь массив информации, отснятый нами, в том числе много фотографий, которые не войдут в этот репортаж, вы сможете увидеть на веб-ресурсах и в социальных сетях выставки «Некрополь». Выставка «Некрополь» — главный отечественный, самый популярный проект о мемориальном искусстве, о похоронном ремесле, о ритуальных аксессуарах. Выставка «Некрополь» проходит каждый год в Москве, собирая на своих площадях максимальное количество наиболее активных предпринимателей и различных структур,
которые так или иначе вовлечены в похоронные процессы, в строительство и установку памятников и всего, что с этим связано. Выставка «Некрополь», город Новосибирск.